Доброго дня, це телеканал Соціальна країна у студії Костянтин Крупський. Сьогодні будемо розмовляти і з'ясовувати про коливання курсу долара, курсу євро, від чого це залежить, до чого це призведе, які будуть прогнози. А все це будемо виясняти у Марії Сальникової, експерта інформаційно-аналітичного центру. Добрий день. Здравствуйте. Мы знаем, что курс доллара у нас то повышается, то понижается. Сейчас ситуация вроде бы стабилизировалась, и все это благодаря некоторым нововведениям Национального банка Украины. Что произошло, каким образом он удерживает курс доллара на отметке ну, около 13 гривен, да, получается? вашими словами, то, что мы видим стабильный курс доллара, большей частью наверное, это относится до вот, периода сентябрь-октябрь до текущей недели, это действительно была отметка близкая к 13-15. Такому такой стабилизации национальной валюте способствовали, во-первых, меры Национального банка Украины административные по сдержанию падения украинской гривны. Это, безусловно, вербальная поддержка президента страны, вербальная поддержка тем, что он провел переговоры с представителями банковской системы страны. И была некая договоренность о том, чтобы спекулятивных забросов на межбанковском рынке не проводилось. И третий важный фактор – это безусловно поддержка Международного валютного фонда. <связывая> Если расставлять по приоритетности, то, наверное, поддержка МВФ в этой цепочке она будет на первом месте, так как это фактическая помощь, это фактическое перечисление денег на территорию Украины. Стабилизация как таковая она, наверное, была обусловлена тем, что президент, все-таки вот его третье слово было после МВФ, потом действия НБУ, и потом уже президент договорился с представителем банковских структур. Вот, наверное, это все-таки привело к тому, что спекулятивные настроения снизились на межбанковской арене, и это привело к стабилизации и на наличном рынке. А если говорить по мерам Национального банка Украины, которые были административные, Нельзя сказать, что все они были положительными. В частности, наверное, наибольшую критику получает информация относительно того, что вот 100% выручки экспортеров должно было продаваться на межбанковском рынке. Это не привело к увеличению ликвидности, это действительно ухудшило настроение экспортеров, это способствовало, наверное, поиску новых путей не заводить пока деньги на территории Украины, пока mm -hmm. есть вот такая установка. Исходя из того, что есть некий курс на межбанке, экспортерам он был невыгодный, так как сохраняются высокие девальвационные опасения. То есть опасения бизнеса и населения в том, что гривна будет падать, они достаточно высокие, и они есть. Соответственно, экспортеры пока старались не заводить валюту. Вот. То есть действия НБУ они некий эффект все-таки носили, да, и, безусловно, без них нельзя было обойтись, но они были несколько несвоевременными. Здесь не стоит ругать Национальный банк Украины только потому, что, наверное, условия для работы НБУ сейчас не, не настолько простые, и в рамках текущих военных условий в восточной части страны действительно сложно в таких условиях работать, и это те условия, которым приспосабливается Национальный банк Украины. Вот есть, например, у нас с вами договоренность Международного валютного фонда и Украины в рамках программы «Стендбай» перечислять транш финансовой поддержки. Но это мирный план. То есть МВФ готов сотрудничать с Украиной в рамках мирного плана. Но так как у нас восточная часть Украины сохраняется под скажем так, гнетом, да, и ситуация там не, не, налаживается, то Международный валютный фонд уже в июле не перечислил второй транс финансовой поддержки своевременно, вот, опасаясь за разрастание конфликта. А, у нас есть э, сообщение о том, что э, говорят, что Украине просто необходим кредит Международного валютного фонда, и желательно, чтобы это было в этом году, э, там, по-моему, 3 миллиарда долларов, и вот тогда как бы с курсом будет все в порядке. Э, на самом деле это произойдет так, будет ли с курсом все в порядке? Ну, вас больше беспокоит непосредственно курс национальной валюты. Да, действительно, будут стараться удерживать гривну, наверное, это будет больше такое политическое решение, будут стараться удерживать гривну стабильной. Транш финансовой поддержки, он будет психологическим фактором для того, чтобы спекулянты не забрасывали курс выше до конца текущего года. Но нам это больше с вами поможет с той точки зрения, что Национальный банк Украины в случае получения денег от МВФ существующие золотовалютные резервы смогут задействоваться на поддержание курса гривны, угу. то есть тот транш, который мы получим от МВФ, он пойдет на что? на возвращение ранее взятых долговых обязательств. К тому же МВФ за газ, то есть вот есть некие, скажем так, платы, которые Украина должна проводить до конца года. У дефолта в стране не будет, так как до конца года у нас есть возможность расплатиться с теми долгами, которые, скажем так, ну вот те вот, Платы, которые есть до конца года. У нас достаточный уровень золотовалютных резервов. Да, это, скажем так, ну, 15,5 миллиардов это недостаточный уровень для нашей страны. И тем не менее мы можем задействовать эти деньги для того, чтобы расплатиться с долгами. Соответственно, если мы получаем деньги от МВФ, то мы можем существующие ЗВР задействовать на поддержание валютного рынка страны. Вы говорите, что меня интересует ну, как бы курс э, гривны. А что на самом деле? Э, на что нужно обращать внимание? А разве ну, это не важно, там курс доллара, евро. Понятно, что все дорожает, потому что это привязано к курсу доллара. А бензин дорожает, потому что говорят, что дорожает и ну, обесценивается э, украинская валюта. Поэтому мы обращаем внимание на курс основной задачей государство на текущий момент, и мы с вами общаемся на пороге парламентских выборов. Так вот, то, что будет происходить уже после воскресенья, основной задачей правящей партии, наверное, будет все-таки работа с инфляционным давлением в стране, так как мы с вами должны бороться не со стабильностью валютного рынка, это, это некий психологический фактор для населения, стабильный доллар. У нас то есть, большая часть импорта в стране, из-за чего мы настолько с вами привязаны к доллару надо, чтобы мы с вами видели действительно, скажем так, качественную работу борьбы с инфляционным давлением в стране. 17,5% инфляции, которые есть уже по состоянию на 1 октября, они превышают допустимые рамки. Да? То есть в рамках, конечно, падения гривны на 60-65% в этом году. Это, это неудивительная инфляция. И тем не менее, правительству необходимо сначала смотреть на инфляционное давление, а затем уже ориентироваться на, на валюту. То есть на, на самом-то деле население больше волнует цены на товары. Если мы посмотрим с вами на корзину потребительского потребительских товаров, более 51% это что, это продукты питания, затем идут порядка 15%, это услуги ЖКХ. Так вот необходимо, чтобы вот эти, скажем так, цены они э, стабилизировались. Это то, что больше давит на население. А, хорошо. То есть после э, выборов э, есть какие-то механизмы для того, чтобы убрать это инфляционное давление, давление. Да. давление. И вы знаете, что эти, что это за механизмы и что будет сделано, да? Мы можем сейчас это проговорить просто? А на самом-то деле нет, потому что вы, мы не знаем, кто будет у руля угу. и должна быть сильная. На текущих выборах, наверное, там вот, когда будут эти выборы, очень важно оценивать экономическую составляющую любой партии. То есть кто будет ответственный в этой партии за экономические процессы, насколько компетентен скажем так, в команде этот человек, который сможет дальше повести экономическую часть страны. То есть мы ничего не сможем спрогнозировать? На да? текущий момент мы не знаем, какая будет политика. То есть вот действительно нужно понимать, что будет дальше проводить правящая партия. То есть какие нас реформы ожидают. А вы знаете, что после любых выборов нас ожидают структурные реформы, экономические реформы. Это все будет. Угу какими они будут? мы уже узнаем с вами после выборов. то есть э, можно смотреть на программы, в том числе экономические прогнозы той партии, которая может быть сейчас уже там предварительно большая часть голосов зарабатывает. вот и таким образом оценивать, э, какие будут экономические реформы. но вы э, смотрите эти программы, смотрите э... я не политик, я как hmm. бы политических вопросов. то есть э, нет прогноза, каким будет курс доллара там после нового года, после выборов, что с ним будет происходить. вы не сможете, да Сколько? Нет, почему здесь, здесь абсолютно как бы мы можем, мы можем с вами ориентироваться. В любом случае правительство страны не будет заинтересовано в том, чтобы допустить урон гривны дальнейший. Mm -hmm. Это только ухудшит настроение внутри страны. Мы с вами знаем, наверное, по опыту конца 2013-2014 года, что, скажем так, испорченное настроение у населения выливается в достаточно, скажем так, шумные действия по всей территории Украины и, соответственно, если мы будем с вами наблюдать неаккуратные действия НБУ, того же да относительно украинской гривны, не исключены дальнейшие волнения в массах. Давайте это так назовем. А, говорят, что черный рынок валюты процветает. Почему это происходит и как все-таки с черного рынка из тени перевести все валютные операции в свет? Заинтересованность и населения, и бизнеса в черном рынке заключается в том, что там есть достаточный уровень необходимой валюты. Это и рубль российский, это и доллар, это и евровалюта. Если у нас с вами в обменных пунктах на текущий момент ограничения 200 долларов в день, то что люди могут купить, есть ограничения по покупке доллара на межбанковском рынке, просто исходя из того, что ограничен объем ликвидности. Национальный банк Украины не может задействовать сейчас все звр на то, чтобы их выбросить на межбанк. И это было бы неэффективно и не действенно. То есть это абсолютно правильно, что частично как бы идет помощь на межбанковском рынке, но не больше, так как эти деньги бы съедались, а эффекта по стабилизации гривны они бы не принесли. Так вот на черный рынок и население и бизнес уходят, потому что там можно их купить и продать валюту. Если мы посмотрим с вами на интерес населения в продажи валюты на черном рынке, то смотрите, если у вас на, в обменном пункте будет курс, курс покупки 12.95, то на черном рынке это может быть и 13.50, и 14. Соответственно, Но... ваша, ваша выгода в том, что, скажем так, вы на черном рынке покупаете, продаете, порядка 5-7% составляет. Население абсолютно спокойно использует альтернативные варианты. А, я столкнулся, по-моему, неделю назад с тем, что в банке, если у меня есть евро, все банки их покупают по 16.40 а рядом в обменном пункте а, их можно было продать по 17,15, там 15. естественно я пойду в этот обменный пункт и не буду идти в банк и продавать 16.40 и маржа была очень большая 16.40 и 18 вот поэтому а, вот этот фиксированный как бы курс да который сказали всем банкам вот выставляйте 16.40 и все он получается еще больше повлиял на черный рынок и черный рынок получается там взял себе клиентов так то есть Фактически, да. Фактически, эта мера привела. Ну, значит, у регулятора есть меры, которыми он готов бороться с теневым рынком. Но, возможно, это опять-таки это будут не, не, меры не в течение там, недели, этого не произошло за, за прошлый месяц. Uh -huh. То есть серый рынок как работал, так и продолжает работать. И тем не менее, возможно, все-таки есть пути регулирования данной ситуации, если нацбанк идет на такие меры, то есть откровенно как бы открывает дорогу теневому рынку. А, антитеррористическая операция и э, наша гривна – вещи взаимосвязанные. То есть чем дольше мы будем проводить антитеррористическую операцию, тем э, гривна будут, будет падать или наоборот? Как вот, по, ну, по опыту, допустим, других стран, там той же Югославии, что происходило у них с местной денежной единицей? Мы можем посмотреть с вами на эту ситуацию с двух сторон. С, с первой стороны значит а то это все-таки негативный имидж Украины на мировом пространстве и действительно это формирует скажем так, вероятность того, что инвестиции в нашу страну, инвесторы не заинтересованы в том, чтобы заводить в политически нестабильную страну свои средства, правильно? Вот, то есть это, скажем так, это фактор давления на украинскую гривну. Мы в перспективе там, на год, два, три не будем получать инвестиции в страну, не будет развития иностранного бизнеса, только исходя из того, что у нас не может урегулироваться ситуация на востоке страны. С другой точки зрения, по последнему заявлению Гонтаревой после ее поездки в США. На сайте Национального банка Украины есть ее спич, так скажем так, это ее мнение, да, и она говорила о том, что происходило в Вашингтоне. Не говорит никогда на территории, говорит, вот таких вот там, мировых собраний не было настолько большого интереса к Украине. Сейчас Украина это фактор давления на перспективы экономик мира. То есть Темпы просто мировой экономики будут замедляться, и Украина является как одним из факторов давления на текущий момент. То есть вот не действительно вот эта неизвестность разрастания дальнейшей военной ситуации в стране, вот вот эта неизвестность она может оказывать давление на весь мир. И мир сейчас заинтересован в том, чтобы помочь Украине выйти из этой ситуации. Буквально 21 числа было заявление о том, что Германия готова перечислить там 500 миллионов на на восстановление инфраструктуры там, донецкого uh -huh. региона то есть кроме того что у нас есть договоренности с мВФ кроме того что скажем так там, мировой банк помогает америка а, уже скажем так отдельно чистить вот части разные страны готовы помогать украине восстановиться и выходить из сложившейся экономической ситуации политической ситуации то есть заинтересованы в том чтобы наладился мир на территории этой страны. Мы сегодня много говорили про кредит Международного валютного фонда. У нас есть небольшой сюжет, снятый нашими корреспондентами, про требования Международного валютного фонда. Мы его посмотрим, прокомментируем и дальше тогда будем двигаться. Спасибо. Пожалуйста, сюжет. Фінансова допомога Міжнародного валютного фонду Україні нагадує кишенькові витрати, які батьки дають дитині. Ось тобі гроші тільки правильно витрачай. Приблизно такі умови поставив і МВФ. Згідно із заключенням фінансової організації, аби врятувати Україну від дефолту, потрібно збалансувати державний бюджет. І ось тут у нашої влади є два варіанти: або скоротити витрати, або підвищити податки. Аби дійти до балансу, українські чиновники обрали останнє. Збільшили податки. Ввели нові податки абсолютно безглузді, антиекономічні. Ну, наприклад, податок на експортерів. Я називаю це, коли оподатковується продажа валюти. Коли у нас брак валюти, ми беремо і вводимо податок на це. І коли забирають депозити з банків, ми беремо вводимо податок на депозити на доходи на доходи від депозитів. Політику нинішньої влади в економічній галузі аналітики називають провальною. Жодної з економічних вимог МВФ, уряд і Нацбанк не виконали. В Україні зменшився золотий запас, збільшився дефіцит бюджету і відтік іноземних інвестицій. За розрахунками валютного фонду, все мало бути навпаки. Фахівці пояснюються неграмотним підходом. Політика Забрать у населення, забрать у бізнесу, забрать еще в кого і и щось что-то там где-то когда Так, от перехід від обмежень, від вилучень до стимулювання. Стимулювання, причому, звичайно, найкраще це робити не за рахунок видатків, не за рахунок бюджету, не за рахунок якихось незрозумілих кредитів рефінансування, а саме через зменшення податкового тиску, через заходи, які б сприяли бізнесу краще себе відчувати. Якщо по деяким пунктам МВФ каже, що потрібно робити, а як вирішує українська влада, то деякі позиції принципові. МВФ заборонив підвищувати зарплати і пенсії українцям, а для балансу бюджету ще й зобов'язав підвищити тарифи ЖКГ. Я не вважаю, що на сьогоднішній момент дуже велика зарядна плата в Україні, тому потрібно збалансувати витрати. Доходи саме цікава ситуація, коли трактують зростання тарифів ЖКГ. Они считают, что когда тарифы ЖКХ с 2018 года в Украине будь-як... Євроспільноти, роботодавці, бачачи підвищення тарифів, підвищить заробітну плату українців. Крім того, міжнародний фонд вимагає скоротити державний апарат, вищі навчальні заклади і медичну галузь. З економічної точки зору кроки раціональні. Державних службовців в Україні більш ніж досить, університетів на душу населення більше ніж у Німеччині. А медична система ще радянська. Роботу цих галузей потрібно зробити ефективнішою. Однак в умовах МВФ не йдеться про те, як урядовцям і вимоги виконати, і підтримку виборців не втратити. Так і живемо. Яна Курченко, Артем Кутасов, Соціальна країна. Сюжет про Международный валютный фонд, про их требования. Я все время боюсь кредитов, потому что ты берешь 100 гривен, а давать тебе придется, приходится 150. Действительно ли кредит Международного валютного фонда так благотворно может повлиять на нашу экономику, и без него мы ничего не сможем сделать, и обязательно нужно вот брать вот эти вот 3 миллиарда долларов или еще больше миллиардов долларов? Да, действительно уже на текущий момент украинская экономика не выживет без кредита МВФ. В 2014 году все будет, скажем так, стабильно. А в 2015 году нам действительно нужно продолжение работы с Международным валютным фондом. В рамках падения экономики страны, в рамках потери производственных мощностей на востоке страны, нам действительно нужна финансовая поддержка. Однако из сюжета... Все действительно ругают то, что не выполняются требования Международного валютного фонда. Отметим такой момент, после чего НБУ начал вводить административные меры поддержки гривны. Их, скажем так, настолько яркими и вот критичными они не были до августа. После того, как в июле Украина не получила транш-финансовой поддержки, спекулятивные скачки падения гривны на межбанке составляли до 1% в день. То есть в течение августа мы наблюдали падение 0,8, 0,6, 1% в день на межбанке. Это действительно, скажем так, ухудшение было настроений и отсутствие веры в то, что Международный валютный фонд восстановит с нами сотрудничество. В связи с чем Национальный банк Украины договорился о возможности этого введения административных, дополнительных административных мер для стабилизации валютного рынка страны. То есть до этого они не вводились, скажем так, ну, настолько ярко, да, там все ограничения на снятие, ограничения Потом же у нас велось и заказ по покупке валюты должен составлять не менее трех дней. То есть вы изначально заказываете покупку валюты на межбанке, прошло три дня, вы ее покупаете. Это тоже мера, которая сдерживает, скажем так, масс, массовую скупку валюты и на межбанковском рынке. Те же ограничения по покупке валюты в, внутри страны. Да, безусловно, у нас население приучено к тому, что в период нестабильности ну, да, нужно покупать иностранную валюту, и это вас обезопасит от потерь. И тем не менее, тот... Та ситуация, к которой вся страна пришла в 2014 году, она была спровоцирована общим настроением в стране, политическим. То есть с конца, с 28 ноября мы наблюдали с вами старт Майдана, и вот весь этот процесс по смене политической власти, то есть массовое такое изменение политических настроений в стране, вот и привело к тому, что у нас, скажем так, да, действительно валюта падает. Экономическое положение страны ухудшается, но если мы вместе начали это вся страна, то не должен выходить из ситуации один Национальный банк Украины и его теперь ругать. Мы все дружно, скажем так, приняли решение, вся страна пошла на изменение ситуации внутри страны. Хорошо, а что нам теперь сделать? Не покупать доллары, не покупать евро, а смотреть просто, на... не обращать внимания на курс национальной валюты, а просто все переводить в гривны, да, получается. А теперь вся страна действительно может поддержать банковский сектор Украины тем, что будут возвращаться вклады в национальной валюте. Стоит отметить, что ставки доходности 20-21% сейчас по гривневым вкладам годовых, они, во-первых, перекрывают инфляцию, во-вторых, в России сейчас не перекрывают ставки доходности инфляцию. 5-6% ну, это в лучшем случае доходность по, годовому депозиту в национальной валюте в России, да, она не перекрывает 7-8-9% инфляцию. На самом в стране перекрывается доходность. То есть у нас не произойдет обесценивание денег, если население будет хранить свои деньги в банковской структуре. И это поддержка, скажем так, это поддержка всему банковскому сектору. Есть... Сейчас еще раз. То есть если у меня есть какая-то лишняя гривневая масса, если можно так сказать, я должен отнести ее в банк, положить под 20% годовых, и таким тем самым я помогу банковской системе и всей стране. Вы наполняете банковский сектор ликвидностью. Вот вы даете гарантию, что банк может пользоваться этими деньгами в течение определенного срока, год, например, два года. <тил Diarco> вы понимаете, что вам эти деньги не пригодятся. И в перспективе на год инфляция она будет замедляться. То есть тех 17% в следующем году мы уже не увидим. Это, э, э, инфляционное давление оно будет замедляться. В рамках того, что на мировой арене цены на нефть падают, это уже менее 90 долларов за баррель нефти. М Украинская гривна, она, скажем так, также, вот, пока что она стабилизируется, да? то есть дальнейшего значительного скажем так, ухудшения инфляционного давления можно уже не ожидать. То есть там, там опять-таки повышение тарифов ЖКХ в тех же размерах, которые мы видели с вами в этом году, вряд ли они там будут соизмеримыми в следующем году. То есть действительно сейчас массовое настроение по поддержке а, того же банковского сектора, да, оно может поддержать экономику. И э, не будет э, того, что Верховная Рада, когда соберется после выборов э, новая, э, возьмет и ведет какой-нибудь налог на те уже депозиты, которые лежат в банках. Один процент или два? Ну, на текущий момент какие у нас с вами налоги? Мы знаем, что у нас э, э, есть налог на, скажем так, на поддержание АТО, да, то есть uh -huh. с, дохода, налог с дохода. Да, могут быть введены, но опять-таки э, для чего вводятся такие меры? для общего выхода из сложившегося положения. То есть это действительно это поиск альтернативных средств по наполнению бюджета, по поддержанию текущей ситуации. То есть Национальный банк Украины, он сейчас затрачивает золотовалютные резервы для поддержания гривны. Но если не будет ажиотажа по скупке валюты, то, скажем так, будет... Может быть, нас ждет, знаете, не столько а, меры там, по борьбе с а, населением, может быть, будут введены ограничения на импорт на дорогой импорт в страну. И не исключено, что это была бы одна из сейчас действенных мер. Это дорогие автомобили, это дорогая не знаю, сантехника, мебель. Это то, что в рамках того, что на территории страны идет, скажем так, военные действия проводятся в mm -hmm. да, восточной части страны, это было бы не самое плохое решение. Еще можно ввести налог на строительство э, торгово-развлекательных комплексов. Это тоже не насущная проблема для нашей страны. Для элитных жилых комплексов с э, стоимостью квадратный метр там, выше скольки-то тысячи гривен. Я думаю, что это тоже могло бы так вот быть. Ну, вот, вот, нет, скажем так, вот те вот строительства, которые проводятся, они стимулируют экономику, то есть спрос на них есть. Если производятся, да, если идут такие строительства, есть на них спрос. Кто-то может таки позволить себе это купить. А при покупке, скажем так, опять идут отчисления в бюджет страны. Я просто удивлен, вы такой, мне кажется, наивный человек, вы считаете, что все деньги, которые вот идут с налогов, они идут в пополнению казны, пополнению бюджета, не кому-то в карман. Вы действительно в это верите? что они наполняют а мы помогают выжить в нашей стране все вот что в вот жкх что с нас снимается все налоги вот они действительно идут на хорошее дело мы говорим с вами о какой-то скажем так стандартной схеме по книге которая должна быть то есть если говорить о каких-то там дополнительных подковерных моментах то наверное нас с вами там не было да то есть мы не знаем фактического распределения, и если говорить о каких-то вот там распределениях не по назначению, я не знаю, скажем так, о других распределениях. То есть, фактически, какая, какая схема должна быть и что население страны может сделать в своих силах. Это вот такие действия. Эксперт информационно-аналитического центра у нас был сегодня в гостях. Это Мария Сальникова. Приятно, что вы еще верите в нашу государственную систему. Спасибо вам большое. Спасибо. До телеглядачів на телеканале ⁇ Социальная країна. мы обязательно еще вернемся.